выбирает. Ты выбираешь машинку себе? А ну-ка покажи, разверни ее. Коробка с машинками? Какая это коробка? На полке. На полке? А это что? Полиция. В коробке полиция. Лего, да, наверное. Может, вертолеты отдельно продаются, Эмильчик? Это также ж на коробке нарисуют одно, а внутри другое. А потом будешь плакать. Если вертолета нет, да? Да, это и то надо собирать. Все надо собирать здесь. Смотри, это трасса, видишь? Смотри, какая трасса, видишь? Здесь две машинки на трассе, простенькие. Да. Там тоже, наверное, две, да? Везде по две машинки. Вот, видишь, она помощнее, посерьезнее даже. Пластмасса Тоже потолще, есть да? две машины. Какие же? Ну ты весь магазин решил смотреть, да, Эмиль? Ты сегодня устроил демонстрационный день, да? Нет. Там такой кран стоит, интересный. Он кран, не хочешь посмотреть? Ну, очень, наверное, На дорогой. батарейках, да? Нет, он работает на батарейках. Он поднимает, опускает. Хочешь посмотреть? У него пульт есть, видишь, управление. Смотри, черный, видишь? Ах, Смотри. еще и так. Вот так, он с пультом управления, смотри. Ну понятно. Да, я Ну знаю. давай на день рождения тогда. Крутится, видишь? Смотри, он поднимается. Все, берем на двоих, будем собирать краном. Мне кажется, девочки хотят одно, мальчики другое. А все вместе это не, просто невыполнимое. Миссия невыполнима. Может быть, пойдем, Эмиль, выберем Лего, а? Эмиль, кран 250 стоит. Может, на день рождения?
сам решил попробовать, как он работает. Все, поломаешься. Так, ты пианино выбрала? Дай посмотреть, что это за коробочка. И что с ним надо делать? А? Собирать как лего? В общем, Ева не уверена в пианино. Вот у вас какой кран вы купили Эмильчику, да? Да, сейчас и у нас будет сказка, история про него. Да? Ну-ка, вы сами придумали? Да. А ну-ка, мы послушаем, давай, это интересно, да? Детки, вы тоже послушаете, да? Ну-ка, ну-ка, рассказывай. Так, начинаем. Жил-был кран, и он был отличным другом с паровозиком. И когда он приезжал, они всегда болтали. О, привет, паровозик! Привет! Как дела? Хорошо. Как ты отвозишь? Хорошо. У меня тоже все хорошо. А что ты делаешь, кран? Переработались машины стали. Да, опять такая работа. А ты что делаешь? Я еду просто по лесу. У тебя вот не тяжелая работа. Ездишь себе по рельсам, да и все. А у меня вот крюк поднимай, машины тяжелые возить. Нет, у тебя нету крюка, но зато ты ездишь по рельсам. есть только дуба. И ты видишь, наверное, очень много интересного, да? Ты не стоишь на месте, паровозик, правда? Вот я не вижу ничего интересного, а ты постоянно куда-то ездишь в разные страны. Это ты что? Ты в кино ездишь. Я в кино не могу ездить, у меня ведь нет ног и колес. А ну покажи, как ты, паровозик, едешь. Тю-тю! Тук-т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 ук. И тогда они поспорили, что лучше, крюк или колеса? Колеса. Сказал паровозик. Нет, крюк, он поднимает тяжелые грузы. Наверное, вы обои очень важные машины. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук. Важными, если мы решаем, кто главней. Но если вы одну и ту же работу будете делать, то же другую будет делать, правда? Да. Вот что ты, кран, делаешь. Вот тебе подвозит машина большая, да, вот такая вот. Маленькие машинки, которые уже использованы, которые уже ни к чему не годны. Вот подвез, выгрузил. Колеса. Ой, какая-то там застряла машинка, да? Вон застряла. Да, но он, видишь, какую работу делает? Чистит город от старых машин. Он страшный. Страшный, да? Но он очень нужный, хоть и страшный. По-моему, еще очень даже милый. Да? Ну, какой он страшный. Ну, чуть-чуть ободранный, может, чуть-чуть. Ну, вот. Но он же тяжелую работу выполняет, посмотри. Так, а что кран делает? А я поднимаю грузы. Вот у меня тележка эта упала. И как ты это делаешь, можно увидеть. Я смотрю, у тебя в тележке там какая-то машинка. А ну-ка, что ты здесь, что ты с ней сделаешь? Лево. Довольно-таки неплохая, но будем считать, что это уже машинка старенькая, переработанная. И вот кран поднимает ее выше и выше, и в другое место. Итак, если он в другую кучку это все складывает, что же потом с этими машинами получается, а? Мы их переплавляем и делаем железо, а потом из него делаем новые машины. Новые, красивые, блестящие такие, светящиеся машины, да? Да.
Эй, не надо! Не надо! Нет, не надо. Паровозик еще будет долго-долго служить, да? Все, устал я от работы, не хочу работать. Все, до свидания. Устал. И паровозик устал, и кран устал, да? И остановился паровоз. А что паровозик умеет делать? Только кататься, а? Давай покататься. Или он может еще что-то перевозить, например, а? Пассажиров он перевозит. Пассажиров, да, Эмильчик? Да. Хорошо. Так. А есть, вы знаете, грузовые паровозики, которые перевозят что? Уголь, И есть еще пассажирские. да, пассажирский. Смотрите, как работает кран. Хоть он и устал, Мама, даже и машина. Вот и тем паровоз. да. Хоть и устал кран, но все равно его рабочий день не закончен, правда? Ты еще сможешь поработать, кран? Ой, не знаю. Ну, крюк у тебя держится, тележка не сломана, почему бы и нет, правда? А бензин кончается. И у паровоза бензин кончается. Ну, вы прям друзья по несчастью. Друзья по несчастью, да? Все заканчивается. А какие ты можешь еще показать нам машинки, Эмильчик? Какие? Да. Итак, перед нами пожарная машина. Посмотрите, какая интересная, да? Мама, Что умеет пожарная машина? Расскажи. тушить огонь просто. Да, она выезжает на вызов. О, а вон еще одна пожарная машина. Еще одна есть, да? Да, Ты ее покажешь нам? да. Так, ты мне Она показываешь в троллейбус. проводах едет. Да. Тебе нравится троллейбус? Да. Спасите. Вот тут багажное отделение, да? Ехали путешествовать! But I didn't forgot now, Joe. I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Эмильчик, Joe? скажи всем пока. Now, Joe, I've been married long time